свистите вы, я не глухой. Ну, глухой только на одно ухо, но это же ничего не изменит. Звучит песня, которая называется «Дежавю». Эту песню мы хотим посвятить тем людям, которые не вернулись, которые ушли из жизни в этом году, в прошлом, позапрошлом и так дальше и тому подобное. И хочется напомнить о том, что мы все встретимся скоро, кто раньше, кто позже, и что жизнь человеческая, вообще человеку дана для того, чтобы учиться любить, а не убивать друг друга. Вот. Еще раз обнимаю всех абсолютно. И правых, и левых. Желаю всем любви. И помните хотя бы о наших маленьких малышах, о наших детях. Вокруг звезды, вокруг животные, они все волнуют. Что такое с микрофоном происходит? Не подстраивайте ее по ходу. Раз, два. В общем, желаю всем любви. Песня называется «Дежавю». Еще посвящаю эту песню своему папе и Андрюше Кузьменко. Дежавю. Смотри, огонь в моем сердце. Старый маяк рассказал кораблю. Кругом вода. Стоит, раскаявшись, нас Можно чуть-чуть дать, уменьшить жилплощадь, это я технически, жилплощадь уменьшить, типа ремонт на кухне сделать. Жилплощадь, это вокал. Раз, два. Да сколько же можно, веселей, веселей. Ну что, не развлечение, что ли? быстрей, быстрей. Оно я щеке была слеза. Это было так давно. Мы слушали кино. Мы слушали ничего не болит. Все вместе! Я люблю свою машину. Эй! Shine. Еще раз обнимаю вас всех на этом концерте очень. Желаю всем любви, здоровья. Будьте спокойнее, гармоничнее, занимайтесь зарядкой, улыбайтесь и друг другу дарите комплименты. Это никогда не стыдно и не страшно. Мы вас очень любим. Перед нами была группа Мурсик. Друзі, це був гурт «Була раса». Ваші овації, ваші аплодисменти. Вам сподобалось? Ви знаєте, всі, хто зараз... Це неймовірна підтримка. Гурт «Була раса» Житомир, ваші овації позаслужили!